Сейчас, подожди. Мне надо видос. Хороший лещ. Осторожно, не падай. Ну, ебать, не паду. Недавно взял эту самую. Сразу же. О, хороший, да? Да. Привет. О, красивый. Красиво, да, вам. Где мой ящик? Там есть. Да, я вам забыл. Пиши мне. Нет. Да я. Ага. Здесь. Если обратно за горб, так я меняю, блин. Нестандартное место, не обратно, хуй знает, за что я зацепил, блядь. Ну, кек, скоро. Ну, как бы здесь. О, их забегаешь, спишь. Спишь. Взяли кофе, фишки, хоть первый перчик на бегте. Фишки, фикси, сика. О, бля. За хвост, ну нахуй. А у меня жена ускупила. Зачетная? Браконьеры. Думаю, блядь. Хорошо идет, да? Это, блядь, сколько можно? Менять систему надо. А то... Вот их. Все. Дерево не спеши. Блядь. За горб. Ты не крути их, держи просто, пускай она идет. Не иди, ты за рыбой не иди, иди туда, в ту сторону иди, Эрвин. Аккуратно, наверное, не поломаю удочку. Не поломается. Хорошо сидит. Не держи барабан руками. За хвост? Да, за плавник вверх. А как они, блин, за плавники хапают, я не понимаю. Так потому что я тут как это самое. За плавник он наловит. Ничего себе, эта удочка еще держится. Поломай только, Эрвин, так не поднимай вверх. Поломаешь удочку. Нужно
ее разносить. Удочку поломается. Правильно, не поднимай вверх и ничего. Вот так, держи, пускай идет, потом устанет, подмотаешь его. Пускай плывет, пускай. Пускай плывет. Он никуда не денется. Не устал еще? Ну, долго так не устанет. Что было, блядь, Это ваш. Это Эрмина рыба. Выпустили, видишь, умерла. Вот, О, встает. Ну только что всплывала. хорошо, хорошо, работай. Осторожно, О, удочка Ты сбоку. видишь, сколько тут малька Не плавает? иди в ту сторону, там удочка лежит, папкина, сломаешь. Вижу. Вот, держи его, держи. Ну, точнее, это не папина. Держи его, держи. Леска тут. О, Последний момент. а это ветряночка. Жека, возьми ты лучше подсадчик. пускай плавает еще. Не, зачет. Сколько ты уже их поймал? Этот крючок уже не разогнешь. О, хороший. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Эрн, почему ты, блин, держи, прижми его. Во. Вот смотри, как он его красиво, крючок сандалил. Так. Взвешиваться. Ладно, тянет. Давай. Бля, хорошая. Нет, это Я прыгну, запутался тут. О, красавец. Лещ. Сука. Слышишь? Что ловить? Какая красота.